Проживание без прописки. Такое явление, несмотря на его незаконность, все еще имеет место быть. В здании номер 2 отдела внутренних дел города Якутска вот уже на протяжении 10 лет живут люди. Так называемые бесхозные жильцы проживают в административном здании без ордера и прописки. Тему продолжит Татьяна Николаева. Больше 10 лет жители этого дома и сотрудники правопорядка вынуждены сосуществовать в одном здании, которое когда-то было общежитием автоколонны 1366. После его передачи на баланс МВД людям, которым некуда идти, пришлось остаться. С тех пор свои бытовые проблемы они решают сами. Когда даже был у нас пожар, приезжала пожарная, они были удивлены, что здесь жильцы находятся. Говорят, здесь жильцов не должно быть. И вот они все нас обещают переселить, но как у них денег никогда нету, поэтому мы так и остаемся здесь. Ни ремонта, ничего не делается у нас. Сегодня жильцы этого дома не имеют ни прописки, ни ордера. Аварийное состояние квартир вынудило их написать письмо даже президенту России. Мы живем без адреса, мы ничьи, мы никто. Звать нас никак, мы идти на выборы, а нас нет нигде, даже на выборах. Поэтому мы хотим быть чьими-то. Работники правоохранительных органов согласны с тем, что ситуация абсурдна. В одном здании с милицией не могут проживать обычные горожане. И тем и другим это создает массу неудобств. И все помещения, которые относятся к органам внутренних дел, являются помещениями закрытого типа, так, в которых мы обязаны обеспечивать контрольно-пропускную систему. А в администрации города Якутска эта проблема не решается, хотя жильцы дома уверяют, что распоряжение о их отселении есть. Татьяна Николаева, Николай Необутов, НБК «Саха-Якутск». Сохранение генофонда путем создания банка генов. Якутские генетики считают, что это один из путей решения проблемы низкорождаемости. Проект о создании в Якутии Национального банка генов человека уже разработан. Вот только откроется он когда-нибудь или нет, остается загадкой. Репортаж Даны Бубякиной. Диану Николаеву поддерживают соратники, среди которых известные врачи, профессоры и депутаты. Заокеанские эксперты высоко оценили начинание якутян. Однако всерьез за реализацию проекта в республике не берутся. Нужен начальный капитал, порядка 5 миллионов рублей. Почти все оборудование, методики и специалисты имеются. Наш проект нацелен на получение здорового потомства, здорового нашего будущего поколения и сохранение генов здорового человека. Без увеличения рождаемости невозможно говорить о будущем нации. Энтузиасты сохранения генофонда, так можно назвать этих людей. Они понимают необходимость создания банка генов назрела. Участие в зарубежном форуме многое может им дать, однако полезное начинание может так и остаться на бумаге. Для того, чтобы съездить и принять участие в совещании, нужно 120 тысяч рублей. Если помогут по финансированию проезда, оплаты проездов, то мы должны участвовать в этом совещании международном и должны выступить с докладом о создании мирового фонда генов малочисленных народов мира. Диана Николаева не теряет надежду на то, что идея создания банка генов когда-нибудь станет реальностью. Дана Бубякина, Егор Никифоров, Гаврил Старостин, НВК «Саха-Якутск». И последнее. Сегодня в Якутске начала свою работу галерея «Ренессанс». На торжественном открытии гостям были представлены новые коллекции моделей ведущих марок мира. Помимо этого присутствующих порадовало и оформление галереи. Очередное реконструированное здание старого города органично вписывается в общий архитектурный ансамбль. Являясь реконструкцией дома наследников купца Кушнарева, здание галереи сохранило все те уникальные черты, которые присущи зданию постройки XIX века. Однако на этом сюрпризы не заканчиваются. Для покупателей готовится еще один и, пожалуй, самый главный. Это розыгрыш автомобиля. Он состоится на Рождество. И на этом наш выпуск завершен. Спасибо, что были с нами. Всего доброго и до свидания. Коллекция «Осень-зима» органы местного самоуправления во вновь образованных муниципальных образованиях на поселенческом уровне. Каждый гражданин республики, достигший возраста 18 лет, вправе избирать и быть избранным депутатом представительного органа муниципального образования города, села или поселка, а достигший возраста 21 года вправе быть избранным и главой муниципального образования. Вам предстоит определить лучших из лучших, кому доверить управление местными делами вашего села, поселка, наслега. Вы определяете свое будущее. Центральная избирательная комиссия республики призывает вас принять активное участие в выборах. Бүгінгі тайга
вице-президент Александр Акимов салаятчылар делегация Азия Олимпийская сөбетін хүрбі 400 Генеральный ассамблеятын мұннағар кытынна. Күн жыл балатчы көнін чұрапчыға сүйеуі ағылығын білемнәхін тетімерер. Бүгін андойдуға кәреға сүгірі күні білетінер. Бейі корреспондент Мисс Дальний Восток кыттылағын туяралақ кыттыры күрісті. Үтекеһінен әйге сақасыр информационный программаны көріғат. Бүкемге Кылгастық Республика сонынырытта. Үлеләвет пенсионердарға сынялаңа барар келер айынларын төләхін сағаланна. Маннық жағал өссі бұсыл мұсустары егар тақсы бұта. Салғын оны Тимир Суал компанияларын күтті сөбілің түйерсізді саңа түміктенен пенсионердар аян толонларын ылар кықтанылар. Республика пенсионный фондын салаячы Альбина Паисиев ехтендер бітінен толон ақсана қаатчыға соқ. Пенсионер босқойының 2 сылға бірді туғынан сөп. Бұ толоныларға пенсионердан сынялаңа бәтеремтені барар путевка тәрі ирденер. Республика вице-президент Александр Акимов салаячылақ сақасырын делегацията Қытай гүлелер. Бүгін делегация Гуанчжоу қораққа. Азия Олимпийская сөбетін хүрбі 400 Генеральный ассамблеяты мұннағар күттіғіні ылла. Ассамблея үлетін чәрчесінен Азия оғыларын ұроттар еккардыларын аға спортивнай ойнуға күттар дойдылар делегацияларын көрсүйіті бұланынар. Делегация үлетін бейі корреспондент Иннокентий Слепцов телефонынан білігіндерді. Вице-президент Александр Акимов салаячылақ Саха Республикатын делегацията Манна Азия Олимпийская сөбетін өміргінен кәлен Генеральный ассамблея инніне бағая кәкек өсүйілі көрісті. Ол күрдік Корея Национальный олимпийский комитетінің президенті Чун Кил Ким, Китай Народной Республикатын новын президенті Лю Пен, Монголия новын президенті Темгизав Сурен салаячылақ делегацияларын күтті көрсен, бір көрсен кәпселесті. Кәпсеті исқоғана Азия оларын ұрыттары пиларнағы ойнуырға күтінлары итінік аттақ андыта комитеті тәрейі. Азия Олимпийская сөбетін сүрбет 400 Генеральный ассамблеяты бүгін күні көйе барас. Сарсын Саха Республикатын делегацияты Пекинге күтер. Бүгінлерге республикатағы кейін бұйбардыр қамығыяға муниципалны қамығыялар кандидаттарын спиегін ұталдар. Күн бүгін көрдірінен нәхіле қорат бағалығын местетігер 207 мандатына местеға барыда тұғынчы 345 кейі документ бербет. Мантан хетте 195 бұйбардыр қамығыяға регистрацияна аспыт. Онтан берісті беделләғ орғанға 400 депутат мандатығар барыта ағыз 5 сайвылыны кербет. Онтан 5 кандидат регистрацияланбыт. Балағанайын 12 күнігер де регистрация салғаныр. Альтернатива бар, аз бейді мандаққа. Қолығыра бағылықтар кенергер альтернативанан ден көрдіқі еккеттен ағыз кие қадығы. Bir мандаққа. Хорох улустарга 5, 4, хорохтарга хеттели, она хамохана bir мандаққа ағыз заявление бар. Альтернатива бар, onun, например, бүгін де выборы етер боллақ бұтын оғыз выбор түміктенен сөпеші өйді. Бұйыл отчуттарға қағаңы да жыллағар ғырқан балығын невескәті. Тоқтолы соқ ардақ түйен үгіс ұлыстарға от бұлана толбата. Ол күрдік кәбәйі ұлығын сийтті нәхілегер, үрек қаланнан нәхілег әппетнестәқ тәріттеті, бағынай қайыстывалар чағынай жон ота уғы бұл жанна. Үркөттігер сийтті нәхілеге от тибеті ұлыстарғар көмілі әребет боллағына бұйыл қағаңы тағарды ғырқан балығынняға келді. Onun oqtaqtar Respublika salattata tığı қайыстываты министерсветі бұйылғы қыстығы торырға болғымтоларын ураларғар әрәйелер. Онтан чурапчылуғығар әмей өрәқтері олара туылан оттур қодуғаларға кирен отулетін ұлғанныға тақтата. Арай күхүйері күн жыл балатча көнен сүйі ағылығын білімнәхін тетімнәқтік барар. Уғын ардақтар кенелеріттен таатта қону байыға үрәқтері олара тағымнан оттур қодуғалар уға бар бұттара. Отчуттар әрі болбаққа бүтін ұлыс қағалғағаларын сүйі қыстығын әтеңне торурға сору қылынан тербеғалайын салғы оттурға тұрымыттара. Білігін сенағы білімнәхінге чұрапчы ымтыз анал біргәдеті үләні қамнағы ұтар. Бұйылғы бұлжақтақ сайын саңа технологияның сүйі ғылығын, сенағы сулан білімнен тахары көріңе ұлысқа бастан сағаланна. Бейгор yoңғыр көттөгөр сенағы қағандағаны ұған көрбәтөк бүт, аспыт кістікка аммаға бараммыт, амматтан сенашыламмыт, 360 тоннаны аспыт кістікка себіп бүт, онна бұл бұйыл ұлыс историятығар бастықынан бұсағалаты бүт. Бұйыл ұғын ұжылы кәлін отыңемтеті сураллан қачыстываты мөлттіқ. Onun senağı atılahıga ketek kahayıstıvalardan itenli birdilen dojantan tığ kahayıstıvatın salatatıgar sayapkalar kire turallar. Urulanna batın kontroluna yağına kadar iyi turabat. Üç sol pireyenen pirestivet oluyor henni. Üç urulanı iyi bit. Bu çanağını var unya beyetin pireye onlar but urulunun ayağı bir tonuna valla. Atıtta batın birin uran berivekkel yakpet. Çorapçı ımtı sezon ustata tıhınca 315 tonna senağı belemnir soruktaq. Bugünlerge Respublika Barbıtastıvatın kömötünün ebi senağı belemnir komplekt gelen üle xamıda tetimirdi. Sonunlarganan Olga Stepanova, Terentiy Kardashevskay.
Бүгін Булатын Ойынскай атынан литературный музейге Уйбан Рухунскай билегерін Аллах жұры кейе болды. Уйбан Рухунскай Нуроккел бәғыры авторынан, мелодийынан, суруячы, эмчет, көрбетчі бұғытынан білдір. Онтан аяр үлеті білім бол қығыққа ұғымы маңнағы күні дейін қоғаны бәші әттеметтен сағаланыр. Кені білігін 6 сағығар, төрдерден тақса кенеге 200 шекі ұры автора. Өленнәға Николай Винокуров Урсун әтерінен маннық суруяр әргеға тахарылақты көлелер кейі тарбаққа баттаныр. Әбейтін көрбетчілән сүйістен тақса сүппік кейіні бол бұд. Уйбан Рухунскай өсседі жоңғы сәргеға көмілігі тұрар, айымнилағы өлетін ұқтываққа суруяр айыр тұтар санала. Бүгін андойдуға кәріға сүгірі үкіне белетенер. Бұлыр-бұлығыттан сағаларға кәрімер сүйеннәқ жақтар аттың сұрағарара уастан түспәт сәхіңе кәпсенері. Бүгін бейі корреспондиемі сақа сирен кәрі күйін Мисс Дальний Восток үттілағын туяралағы кітар көрісті. Сақатергер амбастан 1996 сыллаққа миссия күте күрәғы тылдывда. Бұ күрәққа бастықы керекуаты Алена Алексеева сүкпіті. Ол кемтенілі үгеске көбілі бұд миссия күте күрәқ қасылайы тыллар. Оттан бұйылы тылдывы күрәққа туяра ласқы, елаға атылан қабараскы көріққа тылдывыд Мисс Дальний Восток күрәққа кіттен кәлі. Туяра тәрінен аны қыз керетті тас жүнер әрі бол баққа, майгыта өйе сыната ырас болып тақдир. Керек кыстен кей бәйтін тас бәйтінен әрі бол баққа, ордық майгытынан кереға жұлмуқтақ, кересіналақ болықтақ, рас кересіналақ. Оны жоңы күтуіні бағаран кейі ордық бәйтін жинақ ес керекет тақсыр. Туяра республикатағы колледжі түйгінік бітерен білігін номно омуктылын төрдіс курсын студент ката. Төрөпүттерім индикерелері болан үйрекпен бітерен идебін толыру бағылықпен бағаравын дер. Оттан бұл конкурска кыттар бар доғыттарым төрөпүттерім күйіс көме бол бұттара дейінетер. Сына рукатын спайдер болан марамын діремек конкурсарға кітті батақ болам. Наға кылыстар етім, наға долгы бұтым. Төхеда олық жағақ сайдан істер керек кыска сүгірүйі атыны өтеті культура бұттағымын бір үрдік көстүйті болар. Сонынарганан Софья Наумова, Гавриил Старостин. Республика Довака Федерациятын салаячы Андойду Довака Федерациятын бачоттақ члены Владимир Птицын бірегер бүтін Россиятағы сүйіз қарақтағы Довака күрек түміктенне. Алтыс түгілін ұтылыр турнирі Андойдудағы тағымна гроссмейстердер күттілері өсті күркетті. Түйет күн ұстаты ұтылыбыт өй күріға Россия рас мұнығыттан барыта 36 добачыт кытынна. Жақталарға 12 кейі болан круговой системаннан 11 туры ойнатылар. Түміккі республика жақталарын командата бүтін андыдута жақталарға үстігілләқ чемпионканы Тамара Танцыкужинаны кенелергер қалыран үз бастықы местіне әрелләқтік ұлылар. Бастықы местеға Ирина Платонова тағыста, екескі Наталья Шестакова, үхіз Анна Чупрова болла. Әр жоңа бастықы местіне андыдута класста гроссмейстер Мурод Амрилоев ұлынылла. Екескі Александр Гетманскай, үхізгі Гавриил Колесов тағыстылар. Сыллата өй спордың түйілгетін сайынарар солталыр сыллақ тарьер қамығыя турнир түмігін 3 өйдік саналата. Отыз-алты кейіні олар аразым бардың тиеніндер бия үй пасеттінің қайдаты кылы бат. Ол енетінді күрдік титуллақ, үрдік класста әрейтіннақ, добачеттері үңгіран аламыд, манна бәвет турнирі тарьер бүт. Бұл кендер кластары өддірігер көмеліғар. Ирина Платонова Мастан Нурматын Иранов толарда, Наталья Шестакова да, Аня Чупрова да, еді туақа олақ чугастар. Соннарганан Александра Алексеева, Гавриил Старостин, Николай Необутов. Манан сақалы тағарына түміктеуін өрөбілдері сыңнелаңның атағарын анысқы көрсек қадері. Сегодня в выпуске. Делегация Якутии продолжает свою работу в Китае. Сегодня первый день 24-й Ассамблеи Олимпийского совета Азии. Автомобилисты Якутска провели акцию по привлечению внимания властей к состоянию дорог города. Подготовка к зиме. В некоторых кварталах столицы республики уже тепло в квартирах. Мы продолжаем выпуск. Добрый вечер. Наш корреспондент работает над всем, что происходит в республике и за ее пределами. В следующие 10 минут смотрите коротко о главном. И события дня. Неработающим пенсионерам республики начали оплачивать проезд к месту отдыха и обратно. Об этом в интервью корреспондентам НВК «Саха» сообщила сегодня управляющая отделением Пенсионного фонда России по республике Альбина Паисеева. Соответствующее постановление Федерального фонда было подписано еще в апреле. Однако процесс оформления договоров с авиа- и железнодорожными компаниями затянулся почти на полгода. Сейчас все территориальные отделения получили бланки специальных талонов, на основании которых транспортные компании выписывают авиа- и ЖД-билеты. По словам Альбины Паисеевой, количество талонов не ограничено. Пенсионеры этим правом могут воспользоваться один раз в 2 года. Единственное условие – наличие санаторно-курортной или туристической путевки.
К внешнеполитической деятельности. Официальная делегация Якутии, возглавленная вице-президентом республики Александром Акимовым, в эти дни прибывает в китайском городе Гуанчжоу. Сегодня там открылась 24-я ассамблея Олимпийского совета Азии. А накануне открытия ассамблеи вице-президент встретился с генеральным директором туристического комплекса «Русская деревня» и мэром города Харбина. На встрече делегации Якутии с генеральным директором компании «Русская деревня» на острове Солнце господином Джао Ичином были затронуты вопросы сотрудничества, в частности, строительство на территории «Русской деревни» туристических объектов, демонстрирующих самобытную культуру народов Якутии. Мэр Харбина господин Ши Джунсин выразил заинтересованность китайской стороны в развитии культурных связей и участии республики в строительстве туристических объектов. Также в планах якутской делегации встречи с представителями стран-участниц международных спортивных игр «Дети Азии». О последних событиях Сахо-Китайского рабочего дня из столицы 24-й ассамблеи Олимпийского совета Азии по телефону рассказывает наш специальный корреспондент Иннокентий Слепцов. Состоялась беседа Александра Акимова с председателем Олимпийского совета Азии шейхом Ахмадом Алфахадом Алсабахом, где президент совета выразил свою заинтересованность намеченной презентацией. В этот же день делегация республики встретилась с делегациями Национального олимпийского комитета Кореи во главе с президентом господином Чун Кил Кимом, Китайской народной республики во главе с президентом НОК и председателем Госкомспорта Китая господином Лю Пеном, Монголии во главе с президентом НОК господином Демгиджав Запцуреном. На прошедших встречах вице-президент республики Александр Акимов пригласил президентов национальных олимпийских комитетов посетить Якутию и направить делегации своих стран на 4-е игры «Дети Азии» в 2008 году. На встречах также обсуждены вопросы создания Международного комитета игр «Дети Азии» и оказания поддержки республики со стороны Олимпийского совета Азии. Теперь о выборах. По данным Центра избиркома, на сегодняшний день на 407 кресел глав поселений, наследков и городов выдвинуто 1345 человек. Из них 795 зарегистрированы кандидатами. Что касается депутатских полномочий, по всей республике более 8000 человек изъявили желание получить депутатский мандат. Муниципальные избиркомы зарегистрировали 5142 кандидата. Несмотря на возросшую активность кандидатов, Центр избирком все же отмечает некоторые сложности, связанные с организацией предвыборной кампании. В частности, в связи с неполадками телефонной связи информация из отдаленных мест северных улусов поступала с некоторым запозданием. Регистрация кандидатов продлится до 12 сентября. На сегодня уже альтернатива везде имеется, определенная работа ведется, и поэтому, если бы даже сегодня выборы состоялись, то на всех законных основаниях был бы, наверное, удовлетворительный результат. Но я считаю, что, как и в любом деле, есть свои пессимисты, есть свои оптимисты, но я думаю, что положительный результат в этой избирательной кампании будет. И акция протеста автомобилистов в столице республики. Владельцы автомобилей сегодня решили привлечь внимание городских властей к проблемам дорог Якутска. Они собрались на Комсомольской площади столицы республики. А проезжавшие в течение дня мимо здания администрации города в знак протеста подавали звуковой сигнал. Наши корреспонденты побывали на этой акции. Здесь собрались люди, для которых состояние дорог – больная тема. Водители, возмущенные невниманием городских властей к наболевшей проблеме, решили сказать «нет» столичной мэрии и с помощью акции протеста выдвинуть свои требования. Ну, я считаю, что у нас единый, так сказать, наш папа в городе – это наш мэр, который получает под все статьи определенную сумму денег, который должен за всем следить. Вот все мы платим налоги. На плакатах ясно видна степень доверия простых водителей городской власти. Организаторы зачитали подготовленное инициативной группой обращение к президенту России. На момент начала митинга было собрано более 900 подписей под обращением. Этот шаг продиктован отчаянием. Другого пути разрешить ситуацию они не видят. Все остальные способы уже перепробованы. Но мы вынуждены обратиться к вам из-за бездействия руководства мэрии города Якутска по поводу вопиющего безобразного состояния дорог города Якутска. Сейчас, в преддверии празднования Дня города, наспех стараются залатать то тут, то там. Прямо на проезжей части высятся горы песка, что затрудняет проезд автотранспорта и создает аварийную ситуацию. Новые набережные мосты – дело нужное. Только вкладывая в них все средства и забывая о дорогах на окраинах, проблем не избежать. Водители требуют привлечь к ответственности виновных должностных лиц. По дорогам Якутска ездит треть всех республиканских автомашин. По закону мэрия сама должна изыскивать средства на ремонт дорог. Видимо, пришла пора обратить внимание не только на пышные празднества, но и на суровые дорожные будни. Дана Бубякина, Егор Никифоров, НВК «Саха-Якутск». Гораздо лучше дела обстоят на строительстве федеральных дорог. На сегодняшний день в республике одновременно ведется строительство двух больших дорожных проектов – автодороги Вилюй и ликвидация разрывов на федеральной автодороге Колыма.
Последней уделяется особенно пристальное внимание как со стороны республиканских властей, так и федеральных структур. О том, как завершают летний сезон дорожные строители, смотрите в репортаже Николая Харунова. Как никогда дорожники Колымы нынче обласканы вниманием властей. На повестке ликвидация разрыва на участке Уолба-Мегиналдан. 13-километровый участок между двумя деревнями раньше приходилось объезжать, делая почти 60-километровый круг, тратя при этом массу времени и топлива. Большинство подрядчиков-ликвидаторов уже доложили о готовности к сдаче. Последний субподрядчик ЗАО «Дороги Саха» уже соединил дорожные насыпи, остались последние технологические процедуры. Через неделю, 15 сентября, здесь ждут рабочую комиссию по приемке работ, а к концу месяца должна подойти уже государственная комиссия. Сами дорожники об этом разрыве говорят как уже о свершившемся факте и уже строят планы на будущий год. Существует еще один грунтовый разрыв на участке Кюбима-Селикан-Стрелка протяженностью 79 километров. До 2010 года есть предложение, что этот разрыв будет ликвидирован. На 2006 в планах стоит 12-километровый участок. Возможно, при решении определенных вопросов появится еще подряд на 16 километров. Дорога Колыма – хозяйство федеральное, поэтому и финансирование оттуда, и подряды по нему нужно просто активнее лоббировать в Москве. А пока им мешают только часто проезжающие машины, несмотря на официальное закрытие дороги. Хотя, с другой стороны, это показывает, насколько эта дорога востребована. Что касается дорог республиканского значения, то упор делается на Вилюйское направление. Ликвидация грунтового разрыва по дороге в Вилюй, то есть это вот 44 километра, то, что мы нынче должны построить дорогу. Это стройка номер 1. Теперь подготовка к зиме в продолжение темы. Синоптики обещают заморозки уже на этой неделе, а отопление все еще отсутствует. Тепло подано только в 3 квартала столицы республики. О сложившейся ситуации Евгений Прокопьев. На город Якутск наступает осень и все выходящие отсюда последствия. В течение нескольких дней среднесуточная температура уже достигает 8 градусов по Цельсию, а согласно правилам и нормам эксплуатации жилфонда, именно сейчас необходимо подключение отопления. Тепло есть только в 3 кварталах города – 36-м, 150-м и 103-м. Компания «Прометей» из года в год, то есть на протяжении тех лет, которые мы обслуживаем квартала, запускаем тепло в этот период, то есть раньше якутской ТЭЦ. Мы хотим предоставлять людям нормальные условия, за которые они оплачивают достойным образом. Автономные котельные здесь работают на газовом топливе, так и себестоимость дешевле и расценка за коммунальные услуги ниже. А в остальных частях города люди вынуждены включать обогреватели, чтобы самим нагреть свои жилища. Евгений Прокопьев, НВК Саха. Саха-информационное агентство сообщает, новый премьер-министр Украины Юрий Ехануров родился в Якутии в селе Белькачи. Президент Украины Виктор Ющенко отправил в отставку свое правительство Украины во главе с Юлией Тимошенко. Сейчас исполняющим обязанности премьер-министра государства назначен Юрий Ехануров. На Украине он проживает с 1963 года. А родился он в августе 1948-го в селе Белькачи Учурского района Якутской автономной советской республики. Вчера он заявил, что назначение исполняющим обязанности премьер-министра Украины стало для него полной неожиданностью. Как передает агентство «Новости Украина» со ссылкой на интернет-издание «Украинская правда», об этом он рассказал журналистам в Одессе перед вылетом в Киев. И это был последний материал выпуска. О развитии событий вы узнаете из наших последующих новостей и из итоговых информационных программ, которые выйдут в эфир в эти выходные. Оставайтесь с нами. Коллекция осень-зима уже в продаже. Магазин «Винитон». Яркий и летний. Для тех, кто на работе и в отпуске. Женские костюмы в торговых центрах «Московский» и «Кристалл». Сеть магазинов «Женские костюмы». Галерея «Ренессанс». Большое открытие 9 сентября. Аммосова, 10.
эти дни проводится республиканская акция «Молодежь Якутии ветеранам». Не оставайтесь в стороне. Идет строительство социального центра для ветеранов войны путем перечисления денег на специальный счет или сделав платный звонок по специальному номеру 1945. Внесите свой посильный вклад в общее дело Великой Победы. Год 2004. Продолжается запланированная активизация работы НПФ РЛ. Тесный контакт с главами муниципальных образований четче освещает вопросы пенсионного обеспечения сельчан. В марте состоялось слушание в Совете Федерации Федерального собрания Российской Федерации с участием Федора Луковцева, где якутская структура системы негосударственного пенсионного обеспечения на селе признана новаторской и достойной для распространения в других регионах России. В июне успешно прошла неделя НПО с участием руководителя инспекции НПФ при Минтруда России Вячеслава Батаева. В августе фонд РЛ получил право на осуществление деятельности по обязательному пенсионному обеспечению. Теперь каждый человек, получивший письмо счастья, может направить накопительную часть своих пенсионных отчислений в НПФ РЛ. Якутск становится центром, объединяющим федеральные и республиканские органы власти по вопросам негосударственного пенсионного обеспечения сельских жителей. Совещание с участием научных работников, региональных специалистов дает ощутимый эффект в развитии НПО. Закрытое акционерное общество гостиницы «Алроса» приглашает на ленские круизы. Почувствуйте романтику путешествий на теплоходе «Михаил Светлов». Якутск, проспект Ленина, 24, гостиница «Полярная звезда». Телефон 42 3303. Единственный государственный санаторий Республики Саха-Якутия БЭС-Чигда приглашает вас на отдых и лечение в живописном районе Подмосковья на Николиной горе. Только у нас полная диагностика состояния здоровья, опытные врачи-курортологи, сбалансированное пятиразовое питание, театры и музеи Москвы, и все это по самым низким ценам в России. Для работников бюджетной сферы и пенсионеров скидки. За путевками обращаться в Дом правительства номер 2, кабинет 4, телефон 34 25 49. Сайдыла ғанығылы көріліғ сақа жонын саңа тағырыта көмейл. Себе сонунлары деріңіз қоғаннағыр тылары ағачыға тердер. Бұл немерге ағын кирси оғарабат көдірін бұл сырға туғыда оқойдады. ТИСПА директор Никита Тимофеев білінгі кәмге профессионаллар анияр кәмдер келді. Борован агранщиктары сам өрді қымнастақтар. Уыз олтантан репортаж. Саңа саха Александр Никифоров, алты үлеті сорқа албыт инженердер дүбіт. Оны тағанын Варя Ларионова ұйқыға яқанан постерін біріктір. Вам нужны деньги. Ломбард Рубин. Высокие залоговые цены, низкие процентные ставки, индивидуальный подход к клиенту. Проспект Ленина, 14. Ломбард Рубин. Вы мечтаете о собственной недвижимости, но у вас не хватает средств. Эту задачу прекрасно решат специалисты ипотечного потребительского кооператива «Новый дом». Оформление любой недвижимости сразу в собственность клиента. Минимальный паевой взнос 45%. Вступительный взнос 2% от стоимости недвижимости, без поручителей. При наличии одного документа, независимо от прописки. Беспроцентная ссуда на 5-7 лет, в том числе и на индивидуальное строительство. Выдача ссуды в течение 3 месяцев. Низкие процентные ставки. Льготный тариф для молодых семей. Новый дом, новые возможности. Строим будущее. 1 октября в 18 часов в Театре оперы и балета грандиозный концерт, посвященный дню создания «Пик Мой дом». Невероятные фантазии режиссера Евгения Хлопкова, лучшие песни звезд якутской эстрады и, наконец, неподражаемо очаровательная Жанна Фриске обещают фейерверк зрелищ и восторга. Бихил мананар натлахачут. Еще бадиханы вот, олен нар практически мантан кайнала вот. Сайда турдун, маннык же продукциялар еще качественная продукция на хаятынар. Шугай цената сепчакке, келерге барар голдобунай, шугай келерге йото куру шугай багарабын. Еще даган маннык шугай дугын гуллатынар, жону васта булынылынар. Вот.
Пора взглянуть на свой дом по-хозяйски. Трансформация домашнего пространства начинается с мебельного салона «Маяк». «Маяк» — это практичность. Наличие обновления огромного выбора. Все, от прихожей до детской. От кухни до спальни. От тумбочек до стеллажей. «Маяк» — это функциональность. Модульные системы расширяют возможности мебели. Цвет выбирает покупатель. «Маяк» — это доступность. Кредит без взноса при наличии 2 документов. Мебельный салон «Маяк». Территория мебели. Ытыктабыллах бывардачылар. Республикавыт общественное политическое олығыр жоғыннақ түген болары тұрар. Бұл жыл 6-16 күнігер. Саңа тәрілівіт олықтақ муниципальный тәрілілерге бәйіні салайны органнаргар маңнайгы быбарытылар. Қаз бірде сағын сепеді республика гражданина быбардыр. Эбетер куарат бөхелек нәхелек бірістебетелләқ органнарын депутатынан оттон сүйбе бір сааттан муниципальный тәрілі бағылығынан талылар бұрапта. Нәйлекет бөхелеккет кураккыт эннике олығын жағын салайыны кемехай тегайыргетін әйге бағарығыт. Республикатағы кин быбардыр қамығыя быбарға көқтөқті күттергітігер үңірар.